долго и сложно. Ну кто же мне поможет? О, сейчас я позвоню Скай, чтобы она мне помогла. Алло. Скай, привет! Привет. Как дела? Нормально. Слушай, я сейчас готовлю ужин, и мне надо столько салата сделать. Приходи, мне поможешь. Хорошо, сейчас прибегу и помогу тебе. Все, я тебя жду. Привет, Буратино. Привет, Скай. Ну что тут у тебя? Смотри, сколько работы. Ой, да, здесь есть чем поработать. Ну, давай начнем. Держи. Спасибо тебе большое за помощь. Щенячий патруль всегда готов помочь. Нашим сынкам все-все по зубам.